Вітаю вас в ефірі передача уроки історії. І сьогодні йтиметься про грандіозне більське городище скіфської епохи, яке розташоване у нас на Полтавщині на території Котелевського та Зеньківського районів. Воно грандіозне, хоча б тому, що фортеця розташована на високому правому березі річки Ворсла за доби раннього залізного віку не мала рівних в Європі, а її площа близько 5 тисяч гектар у 60 разів перевищує територію Вавілону часів розквіту. Ця програма записана у дещо. Незвичних умовах в археологічному таборі Харківської археологічної експедиції під керівництвом кандидата історичних наук доцента Ірини Шрамко. Цього року ми знову зустрілися з вами на Більському городищі, що у Котелевському районі. Розкажіть, будь ласка, яка експедиція працює цього року? Ну, в этом году, как и ежегодно, на Бельске работает экспедиция Харьковского национального университета имени Каразина. Это студенты-практиканты первого курса исторического факультета и в составе экспедиции студенты старших курсов, школьники, которые помогают тоже mm -hmm. в исследованиях. В Заре скольки роки вы себя исследуете Бельское городище? Особо я исследую Бельское городище с 1987 года, ну, собственно, сразу mm -hmm. после университета. А скажите, чему самое для науковых раскопок убралось самое городище? Ну, потому что Бельское городище, как вы только что сказали, во-первых, самое крупное, во-вторых, очень информативное. Угу. И для того, чтобы изучить скифскую эпоху, достаточно вполне исследовать этот памятник, который охватывает временной диапазон от середины 8 века до нашей эры до конца 4 века до нашей эры. Что удалось за этот час уже, так мы говорим, раскопать? Может быть, для вас. Ну, лично мной? Так. Ну, за это время удалось многое. Основное внимание наше с 1990 года было направлено на изучение западного укрепления Бельского городища, которое, как известно, впервые исследовал Василий Алексеевич Городцов еще в 1906 году, а потом небольшие раскопки проводил Борис Андреевич Шрамко и Борис Николаевич Граков. Это совместная была экспедиция в 1958-60-х годах на западном укреплении. И потом только небольшие незначительные работы охранного характера проводила Алла Алексеевна Маруженко и Борис Андреевич тоже на одном из зольников. А и с тех пор это укрепление оставалось практически неисследованным. В то время как восточное укрепление, одно из укреплений городища, уже с 1959 года и полностью 60 го уже исследовалось ежегодно. То есть получался такой некий перекос в информации. Вот. Поэтому, несмотря на то, что западный Бельск исследовать намного сложнее, как известно, там очень э, насыщенный материалом зольные насыпи, и расстояние от лагеря достаточно большое. Вот, то есть такие вот объективные причины э, были э, ну, сложности. Тем не менее, этот, этот объект оказался очень интересным, и поэтому мы его вот, изучали уже несколько лет, больше 20 лет. Что удалось исследовать? Если удалось изучить несколько зольных насыпей разного времени. Наиболее интересным оказался зольник номер 5. Под насыпи вот этой зольной насыпи оказались предметы и вещи, объекты, жилища, хозяйственные постройки, жертвенники С самого раннего периода существования поселения на Бельском, территории Бельского городища, то есть уже второй половины восьмого века до нашей эры. Это дало нам возможность доказать, что и подтвердить предположение Бориса Андреевича Шрамко о том, что Действительно, поселение на этом месте возникает очень рано, уже в 8 веке до нашей эры. Вот, то есть конкретные комплексы найдены, конкретные объекты, хорошо датирующиеся. Кроме того, на Западном Бельске, в этом же Зольнике, удалось проследить прямую стратиграфию. Но ну, для исследователей это очень важно, потому что это фактически хронологическая колонка, такая временная, непрекращающаяся. То есть наслоение, прямые наслоения одно за одним от середины восьмого до первой четверти шестого века до нашей эры, что ну, сейчас есть, нам позволяет, да, постоянно накапливались сейчас. отложения. И в результате в хроностратиграфическом разрезе мы получаем, ну, как в той же трое, да, слои большого промежутка времени, который нам дает возможность сделать Бельское городище опорным для как бы, построения ну, или характеристики материальной культуры разных временных промежутков вот в этом диапазоне. То есть в этом отношении Бельск сейчас является ну, можно сказать, уникальным Уникальный. даже. Третье важное э, открытие, э, которое было сделано нами в результате исследований на западном Бельском городище, это накопление предметов раннего античного импорта, который до этого был вообще на Левобережье только единичный. Э, буквально там случайные находки, небольшие мелкие фрагменты, один-два найденные вот в 50-е годы. А у нас уже получается как всего на сегодняшний день уже около 20, даже более 20 ярких образцов самой ранней греческой посуды, которая поступала на Левобережье, как выяснилось, уже с 3 четверти 7 века. И Бельск, в отличие от других двух памятников в лесостепной Скифе, где такой импорт уже представлен, это Трахтемировского городища на Днепре и Немировского на Буге, отличается тем, что здесь представлен весь все разнообразие ранней посуды, которая вообще поступала в лесостепь. то есть все здесь, как как говорят, есть все, вот. Поэтому это привлекает сейчас к Бельску внимание античников, которые занимаются особенно архаическим периодом ранним. Вот. То есть Бельск еще с этой стороны очень угу. интересен. А ну, много на Бельше, еще. А еще на в разрыве. Аспектов. Ну что ну, наибольшее вразило при раскопках? Ну, например, огромные жилища, которые в последние годы обнаружены в 10-м Зольнике. Это э, помещения, жилые помещения, которые занимают площадь от 60 до 77, даже почти 80 квадратных метров. То есть сегодня даже э, жилища обычных украинцев, да, не каждый человек может позволить себе такие как бы, апартаменты. Еще была интересная находка но они уже говорили много, это жертвоприношение, жертвоприношение вообще много в этих зольных насыпях, но одно из них было удивительным, почему, и все все были как бы ошарашены тем, что это было жертвоприношение собаки, целый скелет собаки, у которой на шее было ожерелье из бисера, то есть бусы. Тоже это необычная такая руку находка. Сдаётся, да, да, это было на да, раз впервые в 2008 году наткнулись на это, ну, когда дело исследовали жилище, попали как раз, э, встретили эту наход, собачку. А потом это было законсервировано, потому ну, что был последний уже, как всегда, день экспедиции. И, и через два года только уже полностью этот комплекс был вскрыт и доисследован. Вы знаете, завжди пересечу для интересно, что находят археологи золото, сребро. Да, ну, золото археологи, конечно, находят. Но для археологов не само главное, золото, да? это не самоцель, потому что ценность всех находках и предметов при раскопках определяется не материалом, из которого они изготовлены, а научной информативностью этих находок. То есть какую информацию мы можем получить о жизни людей того времени. А просто может быть какая-нибудь золотая бляшка, вот, даже в виде вот, заячек, альдианиса, которые были найдены при раскопках курганов. Но это обычные, типичные, там, тысячные, десятитысячные для Северного Причерноморья бляшки, которые штамповались в огромных количествах для украшения одежды. И тоже может быть какая-нибудь та же костяная ложечка, вот, которая сейчас представлена на выставке, угу. украшенная в зверином стиле. Своего рода быть уникальной, потому что неповторимой. Вот, поскольку она не тиражировалась, была сделана в одном экземпляре. И рассказывает о многом. И о развитии художественного стиля этого времени, данного населения. О времени, э, х, датировку дают хорошую привязку, и выход на какие-то контакты, и связи с Передней Азией, Кавказом и так далее. То есть вещи определяются. А золотые вещи, конечно, есть. Но и в истории да. исследований Бельского городища их найдено, в общем-то, достаточно много, если говорить об одном памятнике. Ирина Борисовна, что, какие объекты выбрали для исследования этого руку? И уже удалось В этом году мы плана... специально, преднамеренно не исследуем зольные насыпи на Западном Бельске, поскольку поставились перед собой другие задачи. Ну, во-первых, попробовать раскопать, посмотреть курганы вместе с заповедником Бельским. Во-вторых, вернуться к исследованиям восточного Бельского городища, проверить участки. То есть мы сейчас ищем участки, которые бы дали самый ранний материал на восточном Бельске. Вот в самые ранние горизонты пока заложен небольшой раскоп северной части относительно, но тем не менее пока наши ну, как бы предположения о том, что восточное укрепление заселяется не раньше середины VI века до нашей эры, пока подтверждаются. То есть более ранних слоев мы не находим, это для нас очень важно, потому что именно это позволит как бы, увидеть и проследить развитие древнего города. То есть как из небольшого поселения середины VIII века возник вот такой к V веку до нашей эры огромный город, который, возможно, был тем гелоном, о котором писал Геродот, возможно, не был, но это не столь важно. Видно, что это был крупнейший действительно экономический центр, это однозначно. Или со степной Скифии и Восточной Европы вообще, в целом. А как он назывался, это уже ну, как бы не, Другой вопрос. Ну, а все ж таки, Отдельно. Ось, чимало все ж таки Чего? говорят, что це, от, саме це городище да. От, с давним местом Гелон, да. батька истории Геродота. ну, от вы особисто Первый, да, сказали это предположение Щербаковский, как известно, еще в 30-е годы. Собственно, раскопки от Бориса Андреевича многолетней Шамко показали, что действительно город это неординарный, что это действительно не просто городище, не просто поселение какое-то, а действительно очень крупное поселение. Мы даже не до конца еще даже представляем масштабы его уровня развития. Это поселение, которое имело очень сложную социальную структуру населения. То есть 11 слоев выделяет на нем стратов социальных слоев населения на этом памятнике Юрий Николаевич Бойко, Который специально изучал его. Вот, то есть это был непростой город, это был своего рода центральный город, но можно называть его столицей, можно называть его полисом, как угодно. Вот, то есть, конечно же, о нем знали греки, потому что первый же античный импорт, я повторяю, который вообще появляется в Северном Причерноморье, вот Березань, Ольвия, Тут здесь уже есть. есть, нигде его больше нет, здесь он уже есть. Вот. И кроме того, в отличие от многих других поселений, Бельское городище единственное в Восточной Европе, Которые существуют на протяжении всей скифской эпохи. То есть с 3-й четверти, даже с предскифского времени 8 века, с середины 8, со второй половины и до конца 4-го непрерывно развиваясь. То есть никаких перерывов в развитии не было. Город просто становился на ноги и превращался в крупный экономический мощнейший, мощнейший центр. Поэтому, на мой взгляд, конечно же, безусловно, греки о нем знали, торговля торговые отношения поддерживались очень активно. Здесь только просто море античного импорта, самого разнообразного. И даже есть предметы, которые вообще на других памятниках неизвестны. Те же, например, рыбное блюдо или светильники античные, вот, которые, собственно, являются вещами, которыми пользовались только греки. Сами варвары не использовали не блюда с рыбным соусом, не пользовались светильниками, у них свое было все. Вот. Но эти вещи здесь тоже были, возможно, возможно грехи не только о нем знали, но какие-то кто-то из них мог даже здесь и побывать. Не жить, конечно же, но хотя бы посмотреть на этот город. И Геродоты, если это все так как бы развивалось, поступательно и действительно Геродот писал об этом городе, то вполне он мог знать об этом. Несомненно, просто очень крупный город. Его не заметить невозможно конечно, было. Это. Поэтому неудивительно, что он мог быть отмечен. Вена угу. Борисовна, до от вашей экспедиции до участия вы залучаете фахивцев из инших наук? Ну, конечно. Ну, у нас, во-первых, Владислав Львович Бондаренко, наш палеозоолог, угу. который. Уже... Ну, конечно, он очень допомогает, потому что угу. он э, здесь впервые выделил породы собак. Вот угу. э, две такие основные породы. Потом эта же информация, такие же результаты получили другие исследователи на примере других памятников, независимо от него, то есть это говорит о том, что мы идем в правильном направлении. Mm -hmm. Насколько мне известно, вы защитили кандидатскую диссертацию с темой «Ковальское ремесло, пламен бассейн, да. вошли, тапслав, скифскую добу». С этой темой выявили что-то те, интересное, в частности, то, что касается Самобильского города? Ну, конечно же. Что? Das... Само Ну, начнем ремесло. с того, что... Що... По этой теме, конечно, 90% информации дал Бельс, конечно же. Потому что сейчас вы на выставке, вот если вы обратили внимание, только Бельское городище дает весь набор кузнечных, вообще инстру, ремесленных инструментов, инструментария. Дает, например, кузнецы этого времени больше 40 видов уже продукции изготовляли к пятому веку до нашей эры Ни один памятник, даже хорошо раскопанный, не, позв... не, не дает такого набора. Есть нож, ножи, есть какие-то шильца, а здесь есть резцы разных видов, стамески, скальпели, зубила, пробойники, все, что вы хотите. Все инструменты, пилы для обработки дерева, для обработки кости, для обработки цветных металлов, литейные формы, которые вообще найти где-нибудь, это просто считается счастье и редкостью. А здесь они не одни то их несколько. То есть здесь это был действительно крупный город. Вот. А что касается кузнечного ремесла, тем, чем я занималась, то первый такой основной вывод заключался в том, что уже к седьмому, в седьмом веке до нашей эры, в середине седьмого века до нашей эры, на этой территории наступает уже настоящий железный век. То есть уже железо начинает осваиваться уже широко в бассейне Ворсклы, чего еще не было дальше на восток, например, в бассейне Северского Донца. И сейчас еще с Юрием Владимировичем вот, Буйновым, который сейчас у нас тоже в гостях в экспедиции, мы как раз в прошлом году проанализировали еще раз все эти материалы и выяснили, что все-таки именно на Ворске здесь, э, здесь э, как бы начинается период железно, раннего железного века на Левобережье. Э, именно вот в вот 7 веке еще до нашей эры. А умели делать все. К 5 веку уже знали закалку, сварку, то есть все кузнечные операции. На вид Да, даже технологическую сварку, причем даже сваривали малоуглеродистую сталь со высокосредней углеродистой при том, что ковочные температуры у них разные. Знали закалку, вот, широко использовали, более того, к V веку до нашей эры, вот как выяснилось в результате работы над диссертацией, оказалось, что практически, не практически, а весь инструментарий закален. То есть все рабочие части инструмента, которые рабочие части которых должны были нести нагрузку какую-то, выполнять, да, резать или что-то пилить, были всегда закалены. То есть к этому, это говорит о том, что уже железо было освоено практически полностью. но ну, не было дамаски, конечно, стали или что-то еще. Но, в общем-то, это позволяло получать качественную продукцию, выдавать. Что ваших друкованных прац. Одна из них имеет название «Культовые споруды 6-го столетия до нашей эры Захидного Бильского городища». Какие удалось выявить? Культовую споруду удалось выявить э, при раскопках Зольника номер 13, ну, еще и раньше, при расследовании 28-го Зольника было впервые, появилось такое культово огромное помещение, 28, 66 квадратных метров, наземное, с жертвенниками, вот, с посудой, которая стояла на полу и так далее. Но наиболее интересное помещение было открыто благодаря использованию геофизических методов. Киевские геофизики проводили обследование западного укрепления и э, были, ну, на вот этих анапоенти аномалиям были обнаружены очертания одного очень интересного помещения, которое нам предстояло для нас нам предстояла задача стояла перед нами задача проверить их данные, то есть что показала вот эта вот геофизика и когда мы проверяли их э, сведения, э, вот мы обнаружили, что действительно здесь было огромнейшее, ну не огромнейшее, но Достаточно большое помещение, двухкамерное. Полы были, имели каменное основание, сверху была глинная доливка. Вот. Стены даже сохранились, части начала стен, нижние части стен, что, конечно же, редко для этих мест. Вот. И такая вот получилась интересная статья, когда мы собрали всю эту информацию и по материалам раскопок 28-го зольника, и вот этого 13-го. Вот и вышла такая интересная статья. Потому что, в принципе, выходов камня на данной территории нет. Поэтому камень был привозной. Традиция населения требовала. То есть они соблюдали традицию вот, устройства вот этих вот культовых площадок с каменным основанием. Традиция, скорее всего, уходила корнями еще в тот период, когда они проживали на другой территории, Они сюда пришли эти племена, а проживали на привобережье Днепра то население на правобережье в свою очередь было связано с поднестровским населением, где, например, на непоротовском поселении такие площадки и такие помещения, или их называют просто площадками с каменным основанием, являются обычным явлением. То есть сюда, видимо, пришло население вот с этими традициями, но камня здесь не хватало, и поэтому они начинали разбивать зернотерки, сосуды крупные, корчаги тоже просто разбивали, и ими вымачивали вот эти площадки, и дальше делали такие же доливки. И вот такой вот это интересный такой момент был зафиксирован, и поэтому появилась эта статья. Угу. Гердотс гадует, что в Галуне проводился святая на честь Бога виноградарства и вакичьих мистерий Диониса, что сопроводживалось оргиями. Вот культ, этот культ тут споведовали кто? Греки? А, ну, здесь а, сложно скіфы? очень От... сказать. Все, что касается этнических моментов, скифы, греки, все остальное. Рез, это... культура, религия? Конечно Здесь, же. Греческая да? культура, несомненно, отличалась. Вот. Значит, начнем с того, что Бельское городище, это памятник, как сейчас все-таки все равно представляется, на котором проживало не одно какое-то, не один из нас. То есть, рази, возможно, различные племена. Возможно, это был союз, центр союза племен. Поскольку мы имеем отдельно сформировавшееся западное и восточное укрепление, отличающиеся традициями в домостроительстве, несомненно, мы сейчас вот копали этот участок, это все подтверждается. Вот. Отличаются посуды, отличаются жертвы. Например, на западном укреплении много жертвоприношений животных. На восточном укреплении это все намного слабее, беднее. И здесь другие традиции. Отличаются жертвенники. западного укрепление от восточного. То есть отличия есть. Вот. Поэтому сложно говорить об этом культе Диониса, да, Борис Андреевич считал, что это связано с влиянием греческого, античного, поскольку город действительно был очень развитым и, несомненно, возможно, находился в какой-то степени населения под влиянием греческих каких-то традиций. Под, Наиболее, под, под, возможно, под туром, да. да, и в связи с находкой okay. персня, это известного, он так считал. Но греки тут, естественно, не проживали не проживали, потому что это земледельческое население варварского, как, конечно, тоже периферии, так сказать, этого мира. Вот, антично. античность греки здесь, конечно, не были. Предметов их быта здесь как бы не обнаружено. Вот два светильника, обломка, допустим, блюда, говорит о том, что они могли быть, но, конечно же, не жили. Вот, поэтому здесь кто такие были? Гелоны, будины. Кто жил на западном, кто на восточном, а еще есть невры, невры так. и так далее. Вот. Поэтому мы пока руководствуемся только данными археологии, то есть предметами материальной культуры. А вот эти моменты, пока, как и славяне, и прославяне, мы пока предпочитаем опускать mm. вот, и пока отталкиваться только от фактов. То есть пока таких прямых, однозначных указаний тоже это mm. был прямо. Но я бы пока воздержалась. А какие, какие были похвальные обряды, курганные похвальный обряд. Ну, вот сегодня, то, что мы раскопали сегодня, это был курганный обряд. Курган, угу. судя по находкам в грабительском шурфе и в кротовинах 7 века до нашей эры то есть один из ранних, из ранних курганов на Бельском городище, и, скорее всего, похоронены здесь были пред... население, было, ну, представители жителей, которые проживали на западном укреплении, потому что в это время восточного, судя по всему, не было. Поэтому курган этого времени. Это обычная яма с деревянным перекрытием, накатником. Вот. Больше ничего, к сожалению, не сохранилось. Наконечники стрел, э раковины каури, э фрагменты бронзовой булавки вот часть псалия, то есть это было захоронение, но мы не можем сказать ориентировку. Вот. Ну а в целом обряд определен здесь, в общем-то, на многолетние раскопки могильника Скоробор, затем украинско-германская экспедиция раскапывала еще Перещепинский могильник, и Борис Андреевич раскапывал. То есть, в общем-то, эти данные как бы давно обобщены. Вот. В основном это или деревянные склепы, или ямы с деревянным перекрытием. А захоронения самые разные. Коны и воины там с доспехом, есть доспехом доспехом, да. есть женские захоронения, Акинаки. с зеркалами. Есть и кинахи, но многие курганы граблены еще в древности. Поэтому, к сожалению, насколько мне известно, абсолютно не грабленных курганов практически нет. То есть где-то больше, где-то меньше. Трупоположения, кремации не было, естественно. Клали в позднє время античну посуду, клали, в раннє время місцеву посуду кераміку, ну плюс, в зависимості від того, мужського чи женського, відповідний інвентар. До Поэтому... державного реєстру національного культурного України потрапив комплекс Більського городища. Є наразі проблеми з охороною цієї ось комплексної пам'ятки. Ну, у нас Вы проблемы с, сказали, с охраной любого так? памятника. Но проблемы Бельского городища и его охраны, исследования... И эти, эти могут, да, да заключается в том, что памятник занимает огромнейшую территорию. 35 километров в периметре мы имеем, 35 километров городища. тысячи, да? около 5 тысяч гектар укрепления. Плюс еще могильники огромнейшие. Городище находится на территории двух областей. И это его тоже одна из основных проблем, потому что, как известно, нет согласованности в действии Полтавской э, охранной допустим, службы, и Сумской. Вот. Ну а грабежность это как раз фоновые такие. Это проблемы всех памятников, но для Бельска нет, это страшно. Он здесь на виду, особенно грабители здесь не наглеют, поскольку здесь каждый посторонний человек виден. Тут село находится в центре, есть заповедник очень с, с прекрасным составом сотрудников, которые очень мобильные, активные и действительно хотят этот памятник поднять на соответствующий уровень и многое для этого делают. Вот. Но вот эта огромная территория, она не позволяет ни изъять его полностью из сева оборота, ни огородить, чтобы поставить под охрану. И именно это порождает. Распахиваются поля, естественно. Но ну, мы понимаем, что это естественный процесс, люди не могут не жить, раз тут уже село возникло. Да? Вот. Но тем не менее, конечно, желательно как-то щадяще этот памятник использовать, потому что он действительно очень важен для науки. Да, ваше ставление до археологического туризма, который сейчас стоит, было популярным? Ну, археологический туризм, в смысле, туризм по археологическим памятникам, ну, так ничего плохого в этом нет, если все без последствий, естественно. 15 серпня... День археолога. Означается День археолога. Исследовательский слухендиус про похожение от Ну, уже тысячу раз этот вопрос ну, обсуждался. Расскажите. Ну, нам, когда мы были маленькими еще школьниками, нам объясняли, что 15 августа это середина полевого сезона, mm -hmm. который начинается обычно после завершения сессии с июля месяца, июля, августа, сентябрь. Вот три таких вот, ну и завершаются раскопки, до заканчиваются где-то в сентябре обычно если что-то не успели, или охранные раскопки, устоявшаяся погода и так далее. Поэтому это обычно вот временные рамки полевых сезонов и 15 августа, как бы середина полевого средина сезона. Но есть экспедиции, которые ну, другой день принято. Ну, бачите, а с 2008 года в Украине да, то, это официально. Да, это, официально. А вот в России, в Беларуси, я знаю, что нищие. Ну, это, я же говорю, есть экспедиции в Украине, которые э, не считают 15 августа mm -hmm. День археолога. У них mm -hmm. есть свои, например, какие-то э, внутри экспедиционные традиции. традиции mm -hmm. да, это вполне, в принципе, нормально. Так Ирина что... Ирина Борисовна, а как вы значит, какие у вас традиции? Вот я знаю, там, деяких традиций, традициях, археолога... Но 15 За, августа. Как традиция, у... есть какие-то святкувания у вас? 15 августа, но 15 августа у всех археологов принято вместе собираться, угу. то вспоминать какие-то интересные истории, результат подводить итоги полевого сезона, вот. И в каждом регионе вот как бы. Есть какая-то экспедиция, куда стекаются другие mm -hmm. участники. Коллеги, да? да, и в Донецке, в Донецке. мы точно так же у нас да. были, да, все степные экспедиции приезжали и как бы вместе праздновали этот праздник. Но сейчас есть интернет, сейчас это уже совершенно другое. Вот. А так какая-то конкретная традиция вид празднования. Такого, наверное, нет, потому что он может быть самый разнообразный. Ну, я знаю, традиционно несколько руки в Поспель, вы уже в комсомольске. Ну, в комсомольстве Александр там проводит, Супруненко да? проводит к, к, к это, Да, науку, он и как и раз приурачивает к этому, к, этому, к этому. Ну, в общем-то, довольно справедливо. Вот, или какую-то конференцию интересную встречу, и туда действительно собираются э, археологи России, из России известные вот археологи приезжают, украинские археологи. И кроме того, конференция проводится какая-то, и можно действительно подвести итог работы за лето. Или археологи выступают с докладами по итогам полевого сезона, что как раз тоже и хорошо, потому что у многих экспедициях уже есть какие-то результаты к этому дню. Ирина Борисовна, я вам дякую за дуру и интересную Ну и витаю mm -hmm. вас и всех ваших коллег. З таким святом археолога. ну і бажаю віднайти вам з глибиною віків таку знахідку, яка б зробила переворот Так, да, неограблений курган. Хоча б так, дякую вам.